Сообщаю вам радостную новость. В сад рыбака, есть такой, оказывается, в Казани, вернулся фонтан с рыбаком. В конце весны этого года фонтан в саду рыбака на улице Клары Цеткин в Кировском районе остался без исторической чаши. Ее попросту демонтировали. Вся культурная общественность Казани негодовала. Но затем чашу вместе со скульптурой воссоздали в обновленном виде, максимально приближенном к оригиналу. Мало кто знает историю этого фонтана. Скульптура рыбака на чаше была создана еще в 30-х годах знаменитым татарским скульптором Садри Ахуном. Кстати, я с удивлением узнал, что он автор знаменитого памятника Тукая в сквере Тукая в Казани. Но вернемся в сад рыбака. Предположительно, в 50-х годах мускулистую скульптуру рыбака с чаши убрали. Основанием для частичного разрушения памятника, говорят, послужили обвинения в том, что скульптура не несла в себе социалистической идеи. Представьте себе, как трудно воплотить в рыбаке социалистическую идею. Наверное, вместо удочки в его руках должен был находиться серп и молот, а на крючке должна была висеть мировая буржуазия. Новые исторические факты были найдены спустя много лет искусствоведами в Национальном архиве республики. О новом взгляде на классическое искусство и цикличности истории, которой всегда возвращается Диляра Юсупова. Его не было здесь почти 70 лет. Монументальный, канонический, точно живой, он вновь встает ногами на свою чашу. Он не тот, что прежде, это вообще не он, но каково сходство. Хорошая копия 30-х годов, практически портрет соцреализма в искусстве. Стартовало время героев, время тех, на кого пора равняться. Искусство должно стать воспитательной функцией нести. Я, смотря на него, тоже хочу быть героем. Обратите внимание, как этот рыбак легко достает огромную рыбу. Он просто маневрирует ей, да, показывает, что советскому человеку все по силам. Советской идеологии советский идеолог, автор, скульптор Садри Ахун мог бы стать татарским Микеланджело, но, будучи монументалистом, был зависим от госзаказов. Традиционен и академичен, и, как многие классики, боролся с формализмом. Но парадокс, в 50-х сам Садри Ахун попадает под каток своей же собственной борьбы с формализмом. Рыбака решают снести именно за формализм. Это стало для него настоящим ударом. Произведения должны были быть идейно и по форме совпадать. То есть они реалистичными были по форме, а идейными, естественно, в соответствии с социалистической правдой жизни. И если вот этого совпадения не происходило, и художник очень сильно, ну, как в данном случае, как считали люди, да, увлекался формой, для него была важна вот это средство художественного выражения, а не идея какая-то, тогда его обвиняли в формализме. Но этот вопрос очень сложный, видите, потому что у нас получается, что в 30-е годы эта работа соответствовала, ее поставили и всех устраивала, а уже требования к художникам в 50-х годах, они поменялись. Эти данные были найдены недавно в архивах Татарстана. Чтобы вернуть памятник на законное место, пришлось поработать с изображением. Сохранилось мало данных, но художники постарались отследить каждый изгиб этого почти античного тела. Мы нигде не нашли в документах, какого размера была скульптура. Вот, это целая история, как это мы вычисляли. То есть, слава богу, у нас чаша сохранилась исторически, только скульптуры не было. И вот благодаря этой чаше мы сопоставляли вот эти пропорционально. Сначала вылепили модель, потом сделали шаблоны, приходили на место, поднимались на эту чашу, ставили эти картоны, фотографировали с разных ракурсов, рядом ставили людей, как на кадрах исторических. То есть вот таким образом мы вычислили, что она около 4 метров где-то высотой. Кстати, саму чашу тоже пришлось реставрировать. Долгие споры шли вокруг рыбы, которую держит рыбак. То ли сом, то ли дельфин. В итоге совместили два вида в один. Известный советский фонтан на улице Московской владыкой мира будет труд 1935 года. Это произведение искусства, тоже дело рук Садри Ахуна. И, кстати, с очень похожей судьбой. Скульптура тоже подвергалась критике за формализм, но ей повезло чуточку больше. Разрушить ее не успели.
Разрушить не успели, а вот реставрировать пришлось несколько раз. Сегодня мало кто понимает, что означают эти люди, несущие шар в неизвестность. Архитектура прошлого. Нужна ли сегодня она Татарстану? Как и все то, что когда-то было безвозвратно мертво, сегодня рождается заново. Ради чего? Это не памятник героям войны, но это памятник другим героям. Это время героев, людей, которые на своих плечах, потом мы увидим, действительно, поскольку искусство их воспитывало героями, они вынесут тяжелое время индустриализации, коллективизации, Великой Отечественной войны, восстановления после войны. Это действительно было время героев, время титанов, надо сказать, которым и поставлен этот памятник. Официальное открытие прошло на днях в присутствии Раисы Республики. Сад Рыбака теперь вернул и свое название, которое осталось в сердцах местных жителей. Облагородился и стал, может, и не таким, как раньше, но живым и с оттенком воспоминаний. Сначала это был Адмиралтейский сад, потом сад машиностроителей. И затем, когда установили фонтан и фигуру рыбака, в народе начали называть это садом рыбака. Вот. И поэтому мы решили вот эту народную легенду как бы продолжить. И рыбак куда-то делся со временем. Вот. Фонтан не работал, вместо фонтана внизу там был просто газон. И мы решили восстановить фонтан, восстановить культуру рыбака, чтобы вернуть историческую значимость этому саду. Таких монументов в Татарстане немного. Похоже, эпоха больших фигур все же заканчивается. И что начинается, если даже и это уже было в истории, как и рыбак, который все еще стоит там, на берегу, сегодня, завтра и послезавтра, повторяясь, как вдох и выдох. Диляра Ицупова, Роман Безменов, 7 дней.